нашего города и для гостей нашего города. Я предлагаю от экономики, транспорта перейти к социальной тематике. Валентин Александрович, вам слово. Вот каким был год минувший для социальной сферы, в частности для здравоохранения, образования, вопросов социальной защиты граждан? Пожалуйста. Ну, я хотел бы начать с образования и продолжить то, что у нас наблюдается ежегодный прирост детей, рождаемости детей. Это ставит перед городским советом и районными советами задачу обеспечения местами в дошкольных учреждений. Я скажу, что за последние три года мы увеличили количество мест в дошкольных учреждений более чем на полторы тысячи мест. Это практически 10 новых дошкольных учреждений на 150 мест. То есть это все за счет городского бюджета. Мы идем, как я говорил, тремя путями. Первое, это в этом году Александр Сиевич уже сказал, построили дошкольное новое. Восстанавливаем старое дошкольное учреждение. В микрорайоне текстильщик, цветочный восстановили. Сейчас восстанавливается, в 2014 году будет заведено на шахте Лидиевка на, на 6 групп дошкольного учреждения. А мы возвратим жизнь дошкольному учреждению, которое взяли у завода НОР-253, это микрон Первомайский. То есть вот этим путем. И кроме этого, конечно, резерв групп дошкольных учреждений. То есть на сегодня в основном эта проблема решена. И задача наша, это Лидиевка. Там у нас наблюдается, у нас есть определенные сложности в микрорайоне Октябрьский, есть определенные сложности в Курском районе, в микрорайоне Привокзальный. И мы при вокзальном хотим то же самое музыкальную школу, которую ранее мы в детском саду отдали. Мы перейдем в соседнюю школу 51. И к 1 сентября еще пять групп для жителей Курского района мы откроем в бывшем детском саду номер 382. Ну а в Октябрьском там несколько сложнее. Разработана проектная документация пристройки школы номер 50. На 8 групп дошкольных ну, здесь будет зависеть от того, насколько мы сможем решить вопрос с финансированием, чтобы приступить к плану. Мы внесли задел этого объекта. Вот это ну, я думаю, что мы сможем. Где, это основной вопрос, который касается детей, который касается занятости населения. Чтобы родители могли спокойно работать, мы должны сделать все для того, чтобы эту проблему с детскими садами решить и развязать. Ну, насколько я знаю, в минувшем году 9 групп, 180 мест практически вы увеличили количество дошкольных учреждений. 9 и плюс, и плюс, и плюс новый, новый дошкольное учреждение на 200 мест, поэтому за три года мы увеличили на полторы тысячи. Ежегодно мы увеличим до 500 мест в детских садах. И на сегодня я скажу, охват детей трех шести лет составляет у нас 98%, а от 5 лет все 100% различными формами, чтобы обеспечить непрерывность образования, потом переходя в первый класс. Валентин Александрович, прежде чем мы перейдем к здраву, я предлагаю посмотреть видеосюжет, как открывались амбулатории в городе Донецке вот буквально в конце минувшего года. Пожалуйста. Донецький центр первинної медико-санітарної допомоги номер 5 що у Кіровському районі. На його базі розмістили амбулаторію номер 2 Раніше тут знаходився дитячий садок. Приміщення нової амбулаторії сьогодні капітально відремонтовано. Кабінети оснащені новими меблями та медичним обладнанням. Тут також працює маніпуляційний кабінет. Можна зробити електрокардіограму та прийти на прийом до сімейного лікаря. Тут населення може отримати. первичную помощь, осмотр врача, семейного, участкового, терапевта, сдать анализы, получить... Лічення в ін'єкцій, фізіотерапевтичних процедур, пройти КГ, обслідування ознайомитися з роботою новоствореної амбулаторії завітав і Донецький міський голова Олександр Лук'янченко. Під час візиту очільник шахтарської столиці зауважив, що надання допомоги стало якіснішим не тільки у медзакладах, але й на дому. Також очільник обласного центру відвідав амбулаторію номер 6 яка була створена на базі центру первинної медико-санітарної допомоги номер 9 у Ленінському районі. Тут також все є, що потрібно для первинного рівня медицини. Від кімнати для анализов до кардиографа у нас есть и в достаточном количестве кардиографов. у нас есть препараты мы измеряем Проводимо аналізи мочі, крові здесь в амбулаторії, термостати, стерилізатори, тобто це все в достаточном количестве. Машина, обслуживающая тільки конкретно нашу амбулаторію. А ось у Куйбашецькому районі Донецька відкрили медичний заклад у приміщенні місцевої школи, яке не використовувалося. Обслуговуватиме дана установа понад 18 тисяч пацієнтів. Тож, у рамках реалізації соціальних ініціатив президента України, і згідно соціально-економічним планом дій, до кінця поточного року в Донецькій. Ську відкриють останню семи запланованих амбулаторій. Запрацює вона у Київському районі по вулиці Савченка вже з 25 грудня. Усього ж на ремонт амбулаторії з міського бюджету було виділено 12 мільйонів гривень. Наступного ж року у віддалених селищах Донецька мають відкрити ще сім амбулаторій. Я скажу, що з силі економії времені мені показали сюжет, як в будьоновському районі. відкривалася амбулаторія сучасцям президента. То тобто робота проведена була немала в городі. Мы продолжаем эту работу, потому что наша задача в первую очередь обеспечить и приблизить оказание медицинских услуг к населению. И вы видели это в первую очередь Кировский район, Таленинский, там где отдалены эти микрорайоны от центральных больниц. И то же самое вот мы в Буденновском районе, в Донском открывали. Потому что населению, допустим, Цветочно довольно далеко было на за заперевании ходить 16 больницу. В этом году мы ставим задачу, в первую очередь, шахтерские микрорайоны, там где это вот и старые шахтерские микрорайоны, такие как Сейчас для нас очень остро стоит вопрос сделать там поликлинику. Мы используем возможности даже тех помещений свободных школ, как это мы сделали в 23-й школе Киевской Киевского Получился довольно приличная получилась амбулатория, и жители микрорайона могут ее посещать. Теперь не обязательно им ехать в больницу номер 20, которая на довольно большом расстоянии. То есть мы будем продолжать линию вот, появления таких амбулаторий, в первую очередь в отдаленных поселках, чтобы люди не ходили за медицинской помощью. Но я сказал бы еще, что и 12 миллионов гривен мы получили в этом году за счет централизованных программ, как областных, так и государственных, на медицинское, на медицинское оборудование. То есть идет наряду с тем, что создаются центры, идет и усовершенствование базы медицинской для того, чтобы первая диагностика была и лечебная база. Ну вот, как пример, можно привести буквально события минувшей недели, когда медики Моспина получили в подарок суперсовременный реанимобиль. Но это не бюджет, безусловно, это пример социально-ответственного бизнеса. Вот, Сергей Валентинович, я хочу задать вам вопрос. Насколько много таких примеров со стороны депутатов городского совета? Вообще, как реализуется в городе программа частно-государственного партнерства? Вы знаете, таких примеров очень много. И, конечно, тон здесь задают наши народные депутаты крупные предприятия. То есть можно сказать о том, что сегодня успешно строится Кальмиус Арена, реконструируется дворец спорта Дружба за счет наших спонсоров. За счет фонда Рената Ахметова построена спортивная площадка в 63-й школе в Куйбышевском районе. За счет фонда Александра Януковича планируется в этом году строительство около 100 спортивных площадок возле школ. Я не говорю уже о тех детско-юношеских школах, которые существуют при футбольных клубах, не говорю о тех студиях, допустим, Арт Донбасс, которые за счет именно частных инвесторов. Но благодаря чему сегодня идут частные инвесторы? Городской совет, городской голова, когда рассматривают вопросы строительства, могут принять решение о том, что где-то снизим плату за землю. Но когда передаем объекты коммунальной собственности в аренду, мы и наоборот предъявляем свои требования, чтобы была достаточно высокая заработная плата, а не в конвертах. И есть другие формы и методы. Думаю, что Донецку есть похвастаться чем, и есть с чего брать пример другим городам. У нас есть звонок, пожалуйста, мы вас слушаем. Добрый вечер. Вы в эфире, говорите. Алло. Добрый вечер. Мы вас слушаем. К сожалению, наверное, зритель нас не слышит. Алло, говорите. Да, да. Добрый вечер. Алло. Да, вы в эфире, задавайте свой вопрос. Мы слушаем вас. Я жду вопрос, ответы на вопрос. Повторите, пожалуйста, ваш вопрос. Повторите ваш вопрос. Алло. Пожалуйста, повторите ваш вопрос. Мы продолжаем нашу программу. Я предлагаю сейчас посмотреть сюжет о том, как открывался детский сад, современный, о котором мы только что говорили в будиновском районе, пожалуйста. Соціальна ініціатива президента Діти майбутньої України в дії. У Донецьку питання задоволення потреб населення у дошкільній освіті успішно реалізується. Так у шахтарській столиці з нуля збудували та відкрили новий та сучасний дитячий садок у Будьонівському районі. Для батьків він абсолютно безкоштовний. Будували дитячий садок трохи більше року. Витратили на цей проєкт 11 мільйонів гривень з обласного бюджету та 26 мільйонів з міського. До дитячих садків Будьонівського району накупилася величезна черга, тож на новозбудований навчальний заклад у мешканців серйозні сподівання. Наталя до нього записала свою дитину ще влітку. Каже, що жодних проблем з тим, аби потрапити сюди, не виникало. Буквально вот с лета мы ждали. Вот и очень быстро. у нас ребенок уже пять лет, поэтому ей очень нужно пойти в школу, как бы подготовиться, поэтому как бы помогли нам очень, что вот садик построили такой и теперь ребенок будет подготавливаться в школе. У дитячому садка есть все необходимое: Харчовий блок, бассейн, все цілком сучасне. и детей тут, також, будут с использованием современных компьютерных технологий. В каждой садовой группе у нас есть телевизор, куда, можно, куда мы закачали развивающие игры, кроме ясельных групп. Там будут развивающие программы, воспитатели будут буквально 15-10 минут уделять, дети могут смотреть телевизор. Не просто смотреть мультики, а именно участвовать в решении логических заданий, заданий на развитие памяти, мышления, изучением правил дорожного движения. Зараз педагогический склад працівників в закладу полностью укомплектованный, а детей тут готовы приматы уже с 15 січня. Я так понимаю, что детей, наверное, уже приняли в новый детский сад? Значит, на счет работы, да, начнет до 21 числа. Там просто заготовится. Уже собрание проведено, дети проходят сейчас медосмотр. То есть 21 января он уже будет работать. Да. Мы сейчас готовы принять звонок нашего телезрителя. Мы вас слушаем, пожалуйста. Здравствуйте. Добрый вечер. Меня зовут Виктор. Я живу в микрорайоне Текстильщик. У меня вопрос к Александру Алексеевичу. Скажите, пожалуйста, будет ли когда-нибудь проведен троллейбус в наш микрорайон? Спасибо. Спасибо. Когда-нибудь, безусловно, будет проведен, но на сегодняшний день у городского бюджета нет такой возможности. Цена вопроса составляет на сегодняшний день 60-70 миллионов гривен. К сожалению, свободных таких финансовых ресурсов нет. Мы там обеспечили пока автобусное движение и оставили одинаковую плату, что трамвай, троллейбус и автобус. Александр Алексеевич, если позволите, еще вопрос нашего телезрителя. Белецкий Виктор Валентинович дозвонился накануне выхода в эфир нашей программы. Вопрос у него следующий. Петровский район, район шахты номер 21. Планируется ли когда-нибудь в нашем районе прокладка центральной канализации? Если да, то когда? В частном секторе мы планируем прокладку центра канализации для частного сектора из расчета 50 на 50, 50 процентов городской бюджет, 50 процентов средства населения. Только по таким программам мы сможем работать. Чисто, чтобы прокладывать за счет городского бюджета, у нас нет такой финансовой возможности сегодня. Вот в продолжение темы образования и темы частно-государственного партнерства. Да, есть звонок. Пожалуйста, мы готовы его принять и продолжим нашу беседу. Слушаем вас. Говорите, вы в эфире. А вот. Да, добрый вечер. Добрый вечер. Задавайте вопрос. Ну, скажите, пожалуйста, когда будет наведен порядок на Южном автовокзале насчет такси? Когда да, подходишь к я... Южному автовокзалу, там вообще невозможно пройти. Постоянно стоят такси. Спасибо. Я думаю, что мы встретимся с перевозчиком, который сегодня, эта частная структура там занимается. И вместе с автоинспекцией наведем порядок. Я вопрос ваш записал, и мы возьмем его на контроль. Хочу вернуться к теме образования и теме частного государственного партнерства. Как пример можно опять же провести деятельность компании СКМ, в частности Григорьевская школа, которая, будем надеяться, будет открыта в этом году. Вот какие еще изменения ожидают школьную сеть, может быть, не школьные учреждения в наступившем году? Валентин Александрович. Ну, мы на последней сессии приняли такое решение, выделили деньги и объявили э, наступивший год годом школьного спорта. Поэтому мы хотели бы, чтобы... И сделаем все для того, чтобы вернуть спорт и физическое воспитание в первую очередь в школу, в первую очередь, физическое воспитание. Спорт это уже делается на втором месте. Главное, мы хотим в дошкольных, в дошкольных учреждениях возродить группы, когда дети занимались активно физическим воспитанием. Мы хотим целую систему разработали, мер для того, чтобы и в начальной школе, и в средней школе дети постоянно занимались физическим воспитанием. Улучшить физическое состояние наших деток. Мы хотим, ну, вот мы провели обследование, к сожалению, только 50-90% детей.